ромашки, чьи ласки принимать. Сорвали колокольчик, а он ей росу бросил на прощание, прощальную слезу. Обещай ромашки век ее любить, обещай ромашки росу ей подарить. Эх, любит, не любит, к сердцу прижмет, плюнет, поцелует, к черту пошлет. Все равно ромашки с кем рядом стоять, все равно ромашки, чьи ласки принимать. Плакала ромашка, слез не тая, плакала ромашка, будто любя. От слезы ромашки горькой домой вырос на пригорке колокольчик другой. Эх, любит, не любит, к сердцу прижмет, плюнет, поцелует, к черту пошлет. Все равно ромашки с кем рядом стоять, все равно ромашки, чьи ласки принимать. Ромашки горькой тобой вырос на пригорке колокольчик другой. Обещай ромашки век ее любить, обещай ромашки росу и подарить. Любит, не любит, сердцу прижмет, плюнет, поцелует, к черту пошлет. Все равно ромашки с кем рядом стоять, все равно ромашки, чьи ласки принимать. Эх, любит, не любит, сердцу прижмет, плюнет, поцелует, к черту пошлет. Все равно ромашки с кем рядом стоять, все равно ромашки, чьи ласки принимать. Здравствуйте, дорогие телезрители! Мы сегодня снова в нашем любимом отеле Смолино Парк, а компанию сегодня нам составляют Анечка Исаева и Владимир Борисович Фирцев, который вот ей согласился так радушно саккомпанировать. Аня Исаева у нас из города Усть-Катава, из того места рядом с деревней Орловка, где все поют. В общем, это такая орловская, музыкально-орловская мафия, да, такая банда. Усть-Катав, там даже гуси, куры, утки, коровы, быки, бараны, все поют. В этой Орловке. на крыльцо, выходила бабеночка на крыльцо. Ой, выносила шубеночку на руке, укрывала поручика на коне. Приговаривала, ой, как поедешь, заезжай, милой, ко мне, как поедешь, заезжай, милой, ко мне, ой, не заедешь, оборвется сердце во мне, оборвется во мне сердце во мне.
я девчоночка по полю босиком. Дружила я девчоночка с хорошим пареньком. И вот сломалась веточка, упала на траву. И вот другая девочка понравилась ему, а где-то за корою лето жаркое, а в моей душе зима, зима. Как поеду я на тракторе, привезу его сама. Как поеду я на тракторе, привезу его сама. Надену я, девчоночка, повыше каблучки. Пускай меня, девчоночку, заметят мужички. Заправлюсь я солярочкой, да кудри накручу. К сопернице доярочке деревню прикачу, а где-то за горою лето жаркое, а в моей душе зима, зима. Как поеду я на тракторе, привезу его сама. Зачем сняла доярочка ты сливки с молока? Зачем взяла доярочка чужого паренька? Я девушка с характером, соперниц не люблю. Поеду я до трактором, всю ферму развалю, а где-то за горою лето жаркое, а в моей душе зима, зима. Как поеду я на тракторе, привезу его сама. Как поеду я на тракторе, привезу его сама. Расскажи, как ты в ресторане... Нет, не надо. Что там в ресторане было? Расскажи. Заработала. Расскажи. Да, у меня такой случай был. Пригласили в ресторан спеть пару песен для гостей. И на следующий день ко мне подходит мой преподаватель и так вот смотрит на меня. Вот я думаю, Анна Исаева, это ты или не ты? И так сказал: вот споешь мне, господи, что там было-то? Калинку мне споешь, я тебе зачет поставлю. Вот так вот бывают такие встречи случайные. Надо же. Вообще, хочется отметить, что мне очень нравится, что в последнее время у нас в передаче все больше и больше молодых людей. Да? Вот у нас вливается такая свежая кровь, традиции, они поддерживаются. Это как Журенкова собираются 100 лет петь. Так же и у нас, да? Я думаю, что наши с тобой внуки будут вести концерт 100 лет Журенковых. 100 лет ансамблю Журенковых. Нашей Ане 20 лет. Вот взяли и раскрыли все тайны. Это нормально, еще ничего. Не 50 же, ничего. Песня, есть такие строки, всем известнейшие. Нам песня строить и жить помогает. То есть, если что-то плохое случится, именно нужно обращаться к песне. Не петь, не плакать в подушку, а попеть, затянуть такую слова. То есть песню. песня, она такой психологический, да, имеет эффект. Да. Сранила колечко с правой руки, запила сердечко о милом дрожке. Ушел он и
знать где, в какой стороне надену я платье, к Мело пойду, а месяц расскажет дорожку к небу. Аня, ну я так думаю, что надо тебя пригласить к нам на концерты. Как считаешь, Однозначно. Полина? Я уверена, что после выхода этой передачи у Ани появится огромное количество поклонников. Ну-ка, давай скажи, ты замуж собираешься или твое сердце свободно? Ну, вы прямо как мама. Нас просто смотрит нашу передачу много молодых людей. Нет, мое сердце отдано музыке. Так, ладно, ладно. Свободно. Так, я думаю, там по ту сторону экрана молодые люди себе на заметку взяли это все. Ну, мы бы очень хотели пригласить тебя к нам на концерты. Мы вот принесли афишу всех наших концертов. И все те, кто хотят послушать Аню вживую, увидеть, как она отдает свою энергию зрителям, мы всех приглашаем к нам на концерты, которые организует фонд Вольфович. Приходите обязательно, пишите свои заявки, пожелания к нам в благотворительный фонд Вольфович. Мы находимся в городе Челябинске по проспекту Ленина, дом 35, офис 212. Мы ждем ваших писем, мы с большим удовольствием их получаем, всегда очень им рады. Пишите. Я гармошкой по жизни иду, мне невзгода она помогает. Как умею, народ веселю, как умею, пою и играю. Если спросят хоть шутку меня, почему же года вас не старят? И я очень серьезно сейчас этой песни я здесь отвечаю. Вы любите гармонь, вы любите гармонь, золотую пивунью России. Только кнопочки тронь, запоет вдруг гармонь, как рукою поэзии все снимет. Только кнопочки тронь, запоет вдруг гармонь, как рукою поэзии все снимет. Услышишь гармошку сейчас, на свадьбах стучат барабаны, заменили сердючкой гармонь и танцуют не уставая. Как же мы остудили душой, не нужны нам сердечные песни, а веселый лихой перепляс. А без гармошки не спляшешь, хоть тресни. Вот так. Вы любите гармонь, вы любите гармонь, золотую пивунью России. Только кнопочки тронь, запоет вдруг гармонь, как рукою поэзии все снимет. С каждым годом сложнее жить, нет ни дня без каких-то напастей. Умирает в России гармонь, молчаливым согласии власти, чтобы истоков своих не забыть, что гармошки в деревнях играли, надо русские песни любить, петь их в радости, петь их в печали. Вы любите гармонь, вы любите гармонь, золотую пивунью России. Только кнопочки тронь, запоет вдруг гармонь, как рукою болезни все снимет. Вы любите гармонь, вы любите гармонь, золотую пивунью России. Только кнопочки
гармонь, золотую пивунью России. Только кнопочки тронь, запоет вдруг гармонь, как рукою болезни все снимет. Только кнопочки тронь, запоет вдруг гармонь, как рукою болезни все снимет. Музыка – это такой прям самый настоящий антидепрессант. Да, антидепрессант. Такое народное средство, народная медицина. Дешевое очень. Да, бюджетное. Бюджетное. такое. Ну, как это дешевое, когда песню уже поешь, в душу вкладываешь? Нет, Это я имею в виду, наоборот. что ты не Это идешь. каждому доступно, Да, каждому понимаешь? То доступно, есть да. Это, наоборот, частичка души, которая, когда ты поешь, вкладываешь, это очень дорого. То есть ты, когда вот тебе грустно, ты споешь, и душа раскроется, и ты с новыми силами идешь и делаешь дальше. Так что мне в жизни народная песня подспорье. То есть ты решила вот народную музыку, народную песню оставить для себя как такое хобби, а профессию выбрала все равно такую земную, да. Наша Аня скоро будет настоящим профессиональным таможенником. Так что у нас, если что, есть блат. Я так чувствую. Очень земная профессия. Да, я мечтала стать артисткой, как бабушка, и стать таможенником. Вот такие вот странные мечты. Ты прям мечтала стать таможенником? Да. Ты прям выбрала целенаправленно именно эту профессию? Да. Вот хотелось бы поговорить по поводу этой нашей балалайки. Откуда она у тебя? Такая долгая история. Ой, ничего страшного, 26 минут передачи. А вообще ее сохранили. В советское время их же уничтожали, Да ты что? балалайки. Да. Ее сохранили, спрятали в подполе, потом мне ее передали. Так вот получилось. Потом начали доставать и передали. И Сказали, ты занимаешься? Какого она года? Ой, я даже не скажу. Это каких-то Надо вовнутрь 60-х, заглядывать. 70-х, наверное, будет. Она какая-то самодельная же, да, Да, она получается? Она самодельная. не фабричная? Да. Храни, играй, пой, передавай следующим Да, поколениям. что вещи без дела лежать. Милый ходит за сокой, да я машу косы ножкой. Милый любит всей душой, а я половинушкой. Милый любит всей душой, а я половинушкой. С крыши капала вода, да милый спрашивал года. Скажи, милка, сколько лет повенчают или нет? Скажи, милка, сколько лет повенчают или нет? Я хотела выйти замуж, мать корову не дает, а жених такой попался, без коровы не берет, а жених такой попался, без коровы не берет. Я девчонка боевая Челябинской области. Могу любить, могу забыть, на все хватает совести. Могу любить, могу забыть, на все хватает совести. Эх. Вот для чего девушке нужны ногти. Не
Медиатор. Медиатор, да, а то вдруг раз на балалаечке-то подыграть, а ногти-то есть, и маникюрчик, все правильно. Вообще вдохновила на то, чтобы запеть бабушка. Бабушка в далеком детстве жили в Белоруссии и пели, она маленькой сестрой убегала петь партизанам. Они устраивали Войну это да, вот было, самодеятельные да? концерты Это для что? партизан. Это же опасно было Да. в то время. Она не боялась? Да, они... Нет, хотелось воодушевить наших. Знаешь, на это же войне наши идут. притупляется чувство страха. Это я просто Да. точно знаю хорошо. Они уходили в лес всей семьей. И когда вот партизаны шли, они выбегали, и кто цветы подарит, кто у кого что было. И вот именно после ее рассказов я пошла на смотр этот, на первый мой в детском садике, и первая моя песня была военная, именно военная, «Катюша». То есть благодаря бабушке. У дороги домик старый, возле дома огород. Да ведь тетушка Тамара потихонечку живет. Вот уже 17 лет, у Тамары мужа нет, и живет она одна, как на горочке сосна. Баба-баба-баба Тома, не сиди ты дома, выйти на крылечко, сердце успокой. Улетели дети, внуки, тяжело тебе в разлуке, но любовь твоя вернется за тобой. Ой-ой, улетели дети, внуки, тяжело тебе в разлуке, но любовь твоя вернется за тобой. Говорили ей соседи, говорили ей друзья, не растет сирень без ветки, и без мужа жить нельзя. Но Тамара все живет, все копает огород, и варенье ест одна у раскрытого окна. Баба-баба-баба Тома, не сиди ты дома, выйди на крылечко, сердце успокой. Улетели дети, внуки, тяжело тебе в разлуке, но любовь твоя вернется за тобой. Ой-ой, улетели дети, внуки, тяжело тебе в разлуке, но любовь твоя вернется за тобой. Я приеду, баба Тома, в электричке на заре. Фотографии 3 альбома ты разложишь на столе. И вернешься в те края, где жива любовь твоя. И опять сама собой снова станешь молодой. Баба-баба-баба Тома, не сиди ты дома, выйди на крылечко, сердце успокой. Улетели дети, внуки, тяжело тебе в разлуке, но любовь твоя вернется за тобой. Ой-ой, улетели дети, внуки, тяжело тебе в разлуке, но любовь твоя вернется за тобой. Ой.